Дариночку. Все знают, кто такая Моана? Знаете? Вот. Сегодня Дариша будет вам петь от ее имени. Поэтому поддерживайте, пожалуйста. Она очень волнуется, хотя она очень круто поет. Поехали. Даришка у нас сегодня выступает на празднике Масленицы. Снова я слышу этот шепот прибоя. Кто я, где мое сердце, знает лишь одна. Подпеваем, подпеваем. 100 раз обещала не спорить, но возбудил меня море, как будто я его волна. И все вместе. Каждый новый шаг, каждый поворот, каждый след и знак меня ведет в мир больших ветров и бездонных вод. Я хочу уплыть, а в глазах каждый день океан бескрайний меня зовет за горизонт. Вот бы парус поднять, путь отправиться дальний, но свет пройдет. Так долго ждет, течет жизнь на острове беспечно, вечно людям доставляя радости ледяных. Знает каждый, в чем его то ли все играть свои роли. Подпеваем, детки. Может, мне пойдет моя. И мамочки тоже. Стану я вождем, поведу народ, будем процветать мы из года в год. Только сердце мне не про то поет, что не так со мной. Весь солнечный путь на волнах хрустальных, он за собой меня ведет. И я знаю, что он хочет мне открыть свои тайны. Что-то вперед, сделай первый шаг, поборись сквозь страх. А в глазах каждый день океан бескрайний меня зовет за горизонт. Давайте аплодисментами поддержим. Вот и парус поднять, путь отправиться дальний. Что ты ждешь? Аплодисменты. Посмотри, Дариш. Посмотри, всем понравилось. Спасибо большое. Все с праздником. Даришка каждый раз как первый раз, да? Каждый раз как первый. Волнуется каждый раз. Больно хочется. Чего? Вот. У нас тут Масленица, между прочим, если кто-то еще не понял. Все жители Паттайи, наверное, практически все долгожители собрались здесь для того, чтобы вместе отпраздновать это замечательное мероприятие. Вот. Ну, концерт, естественно, много еды, шашлык, напитки, все как мы любим. А что это у вас тут происходит? Что вы делаете? Расскажите мне. Чтобы записать трек. Трек. Все. Вот прям там? Прям там. И сразу же его скачать. У вас тут сразу звукозаписывающая студия, да? Создать группу и Спросимся. делать музло. Слушай, я тоже 2 месяца пробовала. Конечно. Вчера, да. Да. Это прям вот здесь, вот на этом можно сделать. Да. Да? Это круто. Вообще. Это круто. Не так, чтобы это будет можно отправлять на площадке. Потому что это как бы... Нет, конечно, можно. Просто качество будет не прям супер. Ага. Но Ну можно. Ну так самое главное. У нас же какая логика всегда? Чем хуже, тем лучше. Ну обычно так бывает, да? главное, что работает. Да, ребята устроили конкурс на сцене, конкурс красоты, я так полагаю. Выбирают, наверное, Масленицу, скорее всего. Вот, и, в общем-то, Давайте уделим время и девчонки просто дефилируют чтобы по сцене. Зритель мог выбрать. У нас вот, кстати, претендент на первое место сегодня. Самая активная девушка, не знаю, как зовут. Валерия из Минска, поаплодируем, пожалуйста. Давайте, она пройдет
пройдет первую проходку, если есть энергия. Похлопаем туда-обратно. Аплодисменты, пожалуйста. Как зовут откуда? Татьяна, тоже из Минска. Татьяна, Минск. Давайте, давайте. Вау, это было здорово! Круто! Аплодисменты! Мама твоих детей, Давай еще раз. Вау! Валенки называется. Вот такие они тайские валенки. Ну-ка. Валенки, да валенки, ой, да не подшиты старенькие. Валенки носили. Вот так рекламу человек отрабатывает. Вот так вот. Хотите так же двигаться? Все записываемся на тренировки. Ой, да не подшиты старенькие. А групповые проводишь? Валенки, да валенки. Групповые тренировки, девочки, поехали, Мощно, мощно. Дим, Ребята, слушай. теперь, нет, у нас света нет, все темно. Вот, пожалуйста. Так, кто запомнил, как девушку зовут из зала? Вау, тут еще группа поддержки. Ё-моё, так, ладно. Теперь у нас участница, это Вероника, за ее активную молодую энергию. Тоже аплодисменты, пожалуйста. Глория, запрещенный прием, ну ладно, зачитывается, потому что, сами понимаете, девушка у нас, Юля, да? Так. Эй, привет! У него день рождения сегодня. Да, давай танцевать. Тогда 7-й трек, да? Следующий. Я не знаю, насколько, что там за песня. Она... Короче, ребята молодцы, делают музыку на коленке буквально. Да? Записываем уже Дарине трек. Слушай, ну круто, молодец, конечно, прям. Он весь в этом. Что это? Ой, какие здесь звезды. Вот это, Да, да. вообще классно, на самом Это деле, были место детские. и обстановочка крутая. Просто будем Ребята записывают, вот я показывал до этого пару кадров, а потом вот из этого делают вот такие вот треки прикольные. Это... Авторские права не подашь, наверное, на нас. Я уже с ним договорилась взаимно. Наверное, уже ничего не слышно, но давайте буквально пару секунд послушаем. Я хочу, чтобы эту песню слышал весь мир. И я расскажу, как сильно тебя полюбил. Но для этого времени немного не надо. Ведь я тебя полюбил, детка, с первого взгляда. Мир с тобой. Странный, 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 но мир твой. И я дарю его тебе, пока другие дружат взгляд. Я хочу гулять с тобой, целоваться под луной, говорить о всем с тобой. Все с тобой, все с тобой. Главное, дети в восторге. Все причем. Очень классно. Это наши звезды. Ну, она с высоты своего опыта оценивает. У него все электронное записано. Она типа попробуй, выйдем в другой свой. Как она. Да не, хорошо, очень хорошо. Такие крутые все вообще. Давайте. Вдвоем.
сломал, кстати. Детская песня получилась почти, да? Очень Ну все, круто. похлопаем, и я ухожу отсюда. Если что, можете подписаться в Инстаграме, в Телеграме, буду очень рад, это прям огромная поддержка. Поэтому всем хорошего вечера с Маслицей, а меня с днем рождения, да? С днем рождения! Ура, с днем рождения! С днем рождения! Я вас всех люблю, честное слово. Всех. И тебя тоже с Масленицей. А мы-то тебя любим, спасибо! Я там песни еще записываю с детьми. Кто хочет песню записать, мы все там. На очередь есть, но все равно. Отлично, друзья, ну а сейчас я... Самое интересное, они говорят, она говорит, давайте пройдем к чучелу, и все куда-то побежали. Я говорю, я ж здесь. Куда вы? Самое интересное, конечно же, сжигание Масленицы. Что за печеньки такие? Это вы на воркшопе, да, сделали? Уже попробовали? Я да. Вкусно? Довольно. Довольно. Мы у этой девочки в позапрошлом году были на мастер-классе новогоднем. Виктория идет поджигать. Ура! Прощай, зима! Ну что, прикольно даришь? Ага. Понравилось? Первый раз видят, как такое чуть-чуть. Ну, вообще А я да, примерно вообще второй. да. И я тоже, пожалуй, наверное, со всей вашей компанией путешественников, азиатов. Как Иисус на кресте. Да, так, Иисус молилась, а руки осталось. Это такой знак хороший, что крест остался. Убираем. Ой-ой. Хозяйка этого комплекса и этой всей истории, давайте ей поаплодируем, если бы не она, ничего бы не состоялось. И еще будем, да, еще будем просить, чтобы праздники такие понравились вам вообще, такой праздник, как мероприятие, да, массовое, классно же, скажите. Виктория, ну вам слово. Спасибо всем огромное, что пришли сюда, что многие люди, так сказать, поимели желание, возможность посетить нас. Благодарю команду организаторов, всех ребят, которые помогали нам. Если что, у нас в этот раз не так пошло. Ну, первый блин у нас комом, возможно. Мы делали это впервые, и теперь мы хотим сделать, чтобы это была традиция. Каждый год мы будем проводить Масленицу. Так что мы вас всегда ждем в нашем прекрасном месте. И надеемся, что у вас еще будет желание приходить к нам в русскую баню с веничками дубовыми париться.
и стрелять из лука, проводить какие-то мероприятия. Ну, в общем, рада буду всегда вас видеть. Спасибо огромное всем. Спасибо. Спасибо. Спасибо, Виктория! Давайте поаплодируем еще! Ну что ж, Опс, сори, я уронил. Ну что, классно провели время. Организаторам спасибо большое, если смотрите. Респект, было все интересно. С луком разобрались, постреляли. Я не ходил. Нет, я в бильярде зависал. Было жарко сначала, а потом люди вон стреляли бесконечно. Да, ну единственное, да, как бы то, что чуть-чуть рано собрались. Народу было очень много человек, ну, не знаю, 500-600, не знаю. И стрелять. Да. Тем более еще вот эта вот история русская баня, там вот это все. Как бы, ну вот Робин Гуд, гуглите, пожалуйста. Я думаю, будет несложно на Google картах найти эту локацию, провести время классно. Особенно для тех, кто вообще живет в Паттайе и тут еще ни разу не был. Я думаю, что будет интересно. Вот, мы немножко подождали, пока все разъедутся, дабы не стоять в пробочках. Вот. Ну, в целом, ну, как бы шикарно. Опять же, учитывая там, что они говорят, что что-то пошло не так, как они планировали. Но в целом, я думаю, что вообще отлично. Не так, никто не ожидал, что люди так... Ну, просто на да. Масленицу Да. наплывут первый раз, по-моему, Да. в Паттайе так масштабно отличается Масленица. Ну, это правда. Это первый раз, да. Приехали, Да. хоть на край света. Да. В общем, ладно, до следующей. Спасибо, что посмотрели, пока. Конечно, не могу пропустить маркет морепродуктов с этим. Дети не захотели, им это все неинтересно. Вот. А тут, кстати, помимо этого всего еще какие-то соревнования проходят. Здесь по поеданию бургера в прошлом году были соревнования, кто быстрее. А там то ли в падл играют, то ли какой-то волейбол. Не очень понял. Вот, а нас же вот эта вот вся история интересует, конечно же. Сейчас народу сколько много, посмотрите, огромное просто количество. Вот здесь можно приобретать всякие вкусности, а вот там вот расположиться на пляже, чтобы их употребить, так скажем. Пойдем посмотрим, что нам предлагают. Смотрите, какие классные креветки. Ну, вот эти вот, кстати, нормально выглядят, да? Можно ходить? Да можно, я думаю, это же маркер. Вот эти уже готовые, как бы, да, но мне все-таки больше хочется таких каких-то. Вот это, кстати, нормальный такой на вид. Это как набор морепродуктов. Там и креветки, и кальмары, я смотрю, и мидии тоже присутствуют. Выглядит аппетитно. Людей очень много на самом деле. По-моему, второй и третий день работает маркет, если я не ошибаюсь. Но он всегда пользуется большой популярностью. А вон, да, вон, смотри. Короче, вот этот салат, манго, по-моему, это манго. Зеленый манго с крабами. Очень вкусный, но очень острый, конечно же. Вот эта рыба очень вкусная, 100%. Не знаю, как она. Нет, это не она. Ну да ладно, это тоже, в принципе, нормально, кстати. Сашими можно взять. А это что у нас, тунец или нет? Тюна? Нет, не тюна. Не тюна. Какая-то другая. Но мы брали такую прозрачную. Не знаю, как она называется, но она вот такая быстрая, которую микробы не успевают, в общем. Вот эти, ну вот это не знаю, ну выглядит аппетитно. Это тоже красиво разложенные креветочки, я не знаю, свежие, замаринованные или нет, лосось. А это у нас, ну просто как такое сашими в соусе. Ну, можно взять, кстати, попробовать. Да. Прикольно, кстати, но вот эти вот мне не очень нравятся, белые. Интересно, их хотя... вот, можно отдельно, кстати, брать. Они вкусные? Не знаю. Ну, по-моему, они там... Вот, это... Как это называется у кальмара, вот эта вот часть? К сожалению, не помню, но в целом попробовать можно, я думаю. Но мы в своем репертуаре вот уже поднабрали немножко. И, кстати, еще и паста с колоб. Гребешок, получается. Паста с гребешком, интересно. А тут смотрите, как все вперемешку. И жуки, и креветки, и саранча, и эти самые, как они правильно называются, опарыши.
Выглядит очень аппетитно. Но мы пойдем дальше, наверное, да? Весело тут, кстати, довольно-таки. Зона для фоточек, кстати, тоже прикольные вот эти лодки, классические тайские. Вот, а там шоу идет, какие-то соревнования, видимо, опять на поедание огромного количества еды. И там даже русские ребята участвуют, слышу, они все Раша, Россия, Россия. Вот. Приятного нам аппетита. Не завидуйте, приезжайте.